тари тари там. Привет. Привет. Что у вас ночь уже? Да, ночь. Ну, смотрю, в кроватке лежишь, девчонок, небось, ищешь. Нет, у нас еще вечер, у нас еще раненько, девчонки все еще бегают. Девчонок не надо искать, сами приходят. Ну, видишь, какой ты парень популярный. Сам откуда? Я из Сибири буду. Из Сибири будешь? Угу. За что тебя туда отправят? Я тут родился. А, то есть буду это просто, ну, к слову сказано, да? Я просто не очень да. хорошо владею русским языком. Учил его только в школе. А сам откуда? Я из Соединенных Штатов. Сейчас в Харькове. В Харькове. Ничего, как плохо вообще или нормально. Да вроде все нормально. Здорово. Ну, иногда прилетает, конечно. Ну что ж ты сделаешь? Война же. Ну, да. Война. Люди гибнут, плохо. Ну, нельзя сказать, что это нормально, безусловно. Люди гибнут. Очень много гибнут людей. Вот, ну, по, так. вот просто так. Ну, так а это ж. Кому? На кого пенять? Достучаться до Кремля нереально. Мозгов там нет. Упиваются властью и берегут ее, поэтому. Ну, точно не нам это решать. А кому? Конечно, нам. Да и вы ничего не решите. Да еще как решим. Знаете ли, юноша, если Украина сможет сломать хребет этому монстру, а она сможет? Тут ключевое... А ключевое она, слово... а она сможет. А она сможет. Ну, потому что, поймите Ой. правильно, здесь ситуация, которая исторически сложилась впервые. Вот подобный набор факторов, которые существуют, он впервые сложился в истории. Ведь Россия всегда, когда одерживала победу, имела на своей стране два ключевых момента. Это в армии России воевали украинцы, а второй момент... Все рассказал, я понять. Вы историю России вообще не знаете? Что... Я расскажу, а потом вы возразите. А Ладно. второй, а второй момент э, на стороне э, России в любом ее виде, будь то Российская империя, будь то э, СССР, э, в союзниках у нее всегда была Британия. Сейчас оба эти фактора на стороне Украины, поэтому шансов у России нет. Ой, блин, кто вам вообще это все рассказал? Это, это написано в различных учебниках. Вы можете возразить, приведите, при... человек, приведите пример. Понимает, приведите пример. Приведите пример, когда Россия без Украины нет, или без нет, Британии нет. одерживала победы? Какой из вас? Да я вам что, историк, что ли, пересказывать? Ну, Здесь вы только есть. что сказали, что История. я, я где-то в истории прочитал что-то невероятное. Я поэтому ну, и прошу да. вас, приведите пример войны, в которой Россия в любом ее виде одерживала победы, не имея в своей армии, в своем составе Украины и не имея в своих союзниках Британии. Назовите хоть одну такую войну. Скажу, вторая. Великая отечественная. Вторая великая отечественная, а первая великая отечественная это когда? Вторая первая. мировая, вы хотите сказать, да? Да, да, вторая мировая, первая мировая. Ну, Во время второй мировой войны в этом виде, если вы это называете Россией, хотя это был СССР, ну пускай будет Россия, в состав, в со, в состав, в состав СССР входила Украина, а в союзниках у СССР была Великая Британия, или нет? Оба фактора совпали. Или нет? Не было Британии. Но вы сейчас в скажите, что США ключевую роль сыграли. Я этого не говорил. Ну и мне просто Я говорю о фактах. Да. Россия никогда не выиграла войн, если у нее в союзниках не было Британии, а в ее составе Украины. Ой, что вы такое придумываете? Ну вы же только что привели пример, и я вам объяснил, что это не так. В состав СССР так, в Украина входила, так, в состав СССР Украина входила, а в союзниках у СССР была Великая Британия, Черчилль. Какая разница в том, в какой состав входил, Он... кто кому помогал? Просто когда не, когда, когда не было этих факторов, Россия войны проигрывала. Ну, хорошего вам вечера, я не знаю, я спорить не люблю на самом деле. Ну, просто у вас нет аргументов. Да не в этом дело. Аргументы, в этом. Мне зачем вам что-то говорить, на самом деле? Правда я Правду я говорю. Правду говорить легко и приятно, понимаете? Я понимаю, что именно этот путь является путем для освобождения, в том числе и России. Ну, хорошо. Только это. Добро побеждает зло, как угу. говорится. Сейчас мне еще процитируйте про бабло ничего такого не интересно. Я здесь просто... как у меня, раз. как, как русский язык, кстати говоря? Ну, довольно-таки неплохо. Есть ошибки, поправьте. Нет, зачем? Я же не очень... Алло. Здорово, Помаленьку, конечно. Ну, то есть вы уже своими делами занимаетесь сейчас. Да, извините, пожалуйста.